Яत्ра, фестиваль, всей! Нитай, Гора, Примананди! Ишиваритай Кей, Сапана Джаганнатх Кей, Шрила Прабхупада Кей, Нитай, Гора, Примананди! Также в первой песне произносится важный первый стих «Джармади ясия танваяти тараташ чашхеш абидна сварат тене брама ридая идикавае мукьянти от сураяха тежоварим майрамаятха винимаю ятрадри саргам риша гамнацвада санади раста кухакам сатьям парам демаги». Давайте вместе произнесем. Ну, хотя бы вот это, самое-самое важное. Сатьям парам демаги. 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 И сатьям это означает истина. Парам это высшее. И димаги это означает что? Я медитирую, я думаю, я живу этим, я стремлюсь к этому. Димаги, медитируя. И у нас две возможности только. Или медитировать на майю, или медитировать на абсолютную истину.
Духовные учителя были остановлены здесь, поэтому мы находимся вместе не отлично от Вриндавана и Майяпура, и Джаганнатхапури, и Гавардхана. Нормально? Все согласны? А у Вриндапати Прабху тоже там. Да, у него своя дама. Да, своя дама. У вас тут свой Вриндаван, у вас там свой, да, в храме свой. 100%. 100%. Я хотел вам предложить. Джай Шри Кришна, Нитянанда, Шри Адвайта Гададхара, Шривасади Гаура Бхактавринда. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Prabhupada